Сегодня праздник, и ликуют лица, и радость переполнила сердца, и свет особенный со всех сторон струится, и счастью общему нет края и конца. И небеса ликуют вместе с нами, такой чудесный день нам подарил, и ангелы своими голосами подхватывают праздничный мотив. Сегодня день особый, день крещения, он памятен для каждого из нас. Мы принимаем важное решение идти за тем, кто нас от смерти спас. Отныне Бог — единый наш Отец, и лишь Ему должны мы свято чтить. Иисус Христос, наш брат родной и верный, Он это на Голгофе доказал. Он также любит нас, как и Отец безмерно за нас страдал и смерть за нас принял. Пусть Дух Святой отныне направляет нам каждый шаг и сердце обновляет, и мудростью нам ум обогащает, и истину Божию единит. Сегодня заключаем мы завет с Отцом Небесным, что всего дороже, и с Сыном, что несет нам правда свет, и с Духом возрождения, что поможет нам стать другими, новыми людьми, несущими с собой частичку света, что Бог признал своими нас детьми и щедро всех благословил при этом. Какое счастье заново родиться и слиться воедино со Христом! Ничто с блаженством этим не сравнится, и хочется всем рассказать о том, что чувствовали в воду заходя, и как при этом путь нашли к спасению Христа и Господа всем сердцем возлюбя. О, дорогой и любящий Отец, позволь воздать Тебе хвалу за это. Ты грешной жизни положил конец и к новой возродил нас всех при этом. Мы обещаем это оправдать и жить Твои законы исполняя. Тебя мы не устанем восхвалять, на милость и прощение уповая. Когда захочешь ты ответить верю, то помни, тебя слышит Бог. Он рад принять свою невесту, и для тебя уже готов чертог. Твоей памяти останется навечно навсегда. Этот день, 4 июля, будешь вспоминать его тогда, когда горе встретишь на пути, и никто помочь тебе не сможет. Вспомни ты обет, который дал, о котором каждый услыхал. Будет трудно, но ты победишь, будет спотыкаться, устоишь. Во всем тебя поддержит Бог, да силы среди всех тревог. Ты заходи смелее в воду, скажи уверенно: я верю Богу, служить Ему я обещаю, Ему ли жизнь я посвящаю. Аминь.